однажды на Луне родился Кузя. Я родился. Потихонечку. И случилось так, что он попал на Аллах Акбар. где нашел говно. А вот что произошло дальше, мы с вами не узнаем. Не, хуйня. Вот это я понимаю. Заебись. Четко. Мумя. Покушать. Что, обосрался, что ли, мудак? Иди нахуй, пидор, блядь. Какую ебу, сука? Ну нахер. Не, нихуя. Пора завтракать. Ты чё, охуел? Вот тебя, сука. Ты папа! Умри, сука! Ой, я не ем нектар. Я ем коку. Все ясно.